Репортаж из космической станции. Так, ну что, какую суем тогда? Одинаково, представляешь, это абсолютно концы. Производится монтаж нового кабеля СИП на печную, на все сараи. Первая прокладка. Смотри, абсолютно одинаковые концы. Смотрим, что у нас тогда будет. А у тебя пауза там есть? Не знаю. Посерединке, где фотография делается, там такие две черточки есть. Нажми на них. Есть контакт. Этот мне давай. Чё? Полностью корзинку. Вот. Теперь производится монтаж фиксатора клея, этого гофры. Фиксатора гофры. Вот нам надо выйти вот на... Так можно было, но мы, конечно, пойдем прямо, а тут повернем. Поэтому я его вот тут аккуратненько выгибаю. Он будет вот так. И вот сюда сажаю первую. А ты уже напоминай, как это делается. Сажаю сюда первую эту самую. Примерно вот сюда. Все. Беру саморез. Скручиваю до конца, но чтобы не лопнула пластмасска. И защелкиваю. Вот так вот ставлю и вот так вот хлоп, и она уже там стоит. Ой. Сейчас вторую. Вторая будет вот здесь. Вторая будет вот здесь. Вот где-то здесь. Вот так вот ставится. Саморезик. Вот так вот она ставится ровненько, вот потолочек. Видишь? То есть не вот так вот, а именно вот так вот. Вот. То есть и максимально удобно, что к потолку. Ну, я не совсем удобно, но нормально. Все, закрутил. И фиксирую первую и вторую. Все. Теперь следующий будет вот здесь. Вот в этом месте. Ставится примерно вот тут. И потом пойдет на поворот. Все. Вот так вот его раз. Здесь на маленьким биточком не получится работать. С маленьким поудобнее, конечно. Сейчас поглядим. Маленьким поудобнее было работать. Да, с маленьким работать можно. Это хорошо. Раз, два. Ну вот и таким макаром она будет сейчас заводиться, идти туда и дальше. Все, конец связи.
Монтаж продолжается. Ой, саморез, крепеж и шуруповерт. Сейчас шуруповерт. Угу. Это печная, в которую мы проводим свет. Уже что, уже разряжается, что ли? Отлично. Крепеж, саморез. Тут лает наш. Наш дурак. Два дурака лает. Крепеж, саморез. Тут надо еще изюминку разочек пройти, чтобы не соскочил. Прими. Что, еще снимаешь до сих пор? Не устала еще снимать? Все, пока достаточно. В печную. Так, а у них здесь есть обозначение вообще? Он бесцветный абсолютно, да? Тарам-па-парам-па-парам, парам-па-парам-пам-парам. Парам-па-парам-пам-парам. Парам-парам-пам-пам. Так, зажим, шуруповерт. На, шуруповерт. Тут даже, наверное, парочку, Оль. Еще один зажим приготовь. Угу. Потому что
что здесь какая-то нагрузка получается. Я их рядышком посажу. Вот. Давай. Сколько осталось зажима? 2? 2. Все отлично. Уложились. Тут у нас будет двойной. Все. Или сделать тройной. Ну давай еще один, у нас остался. Чтобы здесь точно не выскочил. Ну вот теперь, я думаю, он уже не выскочит. Все. О, тут теперь намертво. Так, я вовнутрь пойду. Давай. Покажем внутри. Кыш отсюда, кыш. Делаем уличный свет. Плафончик помытый, красивый, новенький, я бы даже сказал. Кто там? Робик скучает. Оп, оп, оп. Я пошел включать. Давай.